Победы сегодня отвечают по всему. Благодарность ветеранам, гордость за наших победителей объединяет нашу огромную страну. Миллионы людей сегодня вышли на улицы и площади для того, чтобы вместе радоваться и поздравлять друг друга с этим великим праздником. А наш фестиваль «Виват Победа» продолжает хореографический коллектив «Класс». Руководитель Ирина Недельская. Встречайте! хореографический коллектив. Класс! Наш фестиваль продолжает солистка детской вокальной студии «Карусель» Виктория Щипкова. Калина. Встречайте.